Я каталась на роликах и вот здесь на площадке. М, вот тут лежала вот собака э, очень огромная, э, почти волк, можно сказать. <сёк> и вот возле того рыночка она меня и укусила. Ты проезжала мимо собачки? Нет, я просто ездила. Я ее даже не видела. Я ее даже она не лежала. видела. Она просто сзади подбежала ниоткуда. И куда она тебя укусила? Э, за ногу. Десятилетняя Настя сейчас боится выходить на улицу без сопровождения. Около двух месяцев назад девочку покусала бродячая собака. Ребенок получил не только физическую, но и тяжелую психологическую травму. Мы э, лежали в больнице, делали уколы от бешенства. Значит, и в стационаре лежали, и Целую ходили неделю. неделю в стационаре. И так ходили еще, докалывали в еще поликлинике собаки как были так они есть вот сейчас ребенку только прокололи прививки я не знаю как выпускать на улицу С вопросом о том какие меры принимаются в городе для отлова бездомных животных Юлия Михова обратилась в исполком. Ей пришел ответ за подписью заммэра Александра Свидла. Письмо Юлия расценивает как отписку, потому что в нем не сообщается никакой конкретики о действиях местной власти в этом вопросе. Кроме того, что в местном бюджете предусмотрены средства на отлов и перевозку бродячих животных, а обращение Юлии по вопросу отлова бродячих животных передано в КП «Бердянск Экотранс». И если она не согласна с таким ответом, может оспорить его согласно действующему законодательству. Я писала в исполком, ну, письма мне присылали, что будут разбираться с этой проблемой, но пока вот уже два месяца прошло, как было, так все и есть. Юлию беспокоит то, что собаки постоянно находятся рядом с детской площадкой. Частенько четвероногие бродяги отдыхают в песочнице. Более того, местные любители животных организовали за домом, где живет семья пострадавшей девочки, подобие питомника. Для собак оборудовали что-то вроде большого вольера, но они все равно выбираются из-за заграждения и приходят в людные места. Вы знаете, собак здесь очень много. Я однажды вышла из дома, выйти невозможно с подъезда. Мы живем не здесь, а живем в 17-м доме. Вот, и невозможно пройти, хватают за ноги, понимаете, и уже неоднократно. Буквально вот здесь тоже, вот в данный момент, сейчас вот мужчины, женщины сидят на скамеечках, собака там одна лежит, вторая вот там где-то подальше, черненькая. Вот, и буквально сейчас сюда шли, ехал на велосипеде парень. Ну, подросток. Выскочила из-за машины вот, там между 13 и 17 домом. Вот такая огромная собака. Типа такой, как укусила мою внучку. Белая, но ну, она серой и такими черными пятнами. И за ним он на велосипеде она за ним. Проблема увеличения популяции бродячих собак актуальна для всех микрорайонов города. Бердянцы делятся. Своры не только нападают на людей, но и на животных. Например, жители улицы Морозова точно знают, в котором часу утром на их улицу приходят бродячие собаки. К тому времени кошатники стараются убрать с улицы не только своих питомцев, но даже бесприютных котят. Говорят, кошки не раз становились жертвами стай. Собак очень много и никто ими не занимается. И ни один случай уже укусов есть и взрослых, и собак домашних загрызали. Но в админ отдел исполкома, как оказалось, в этом году заявления о нападении бездомных животных на людей не поступали. А в исполком поступило всего шесть заявлений о нападении и увеличении числа бездомных животных. В прошлом году очень сильно на моих глазах мужчину покусала собака, и все руки были покусаны, спина, 17 э, в больницу 17 забирали его. Ну, Эти собаки, которые нас кусали, нас и того мужчину, они куда-то исчезли, все остальные на месте. Поговорив с Настей и Юлией Миховыми, мы попытались прояснить ситуацию у специалиста админатдела, закрепленного за микрорайонами Стекловолокно и военный городок Александром Панченко. Но у чиновника не нашлось ни времени, ни, видимо, желания для комментариев. Вы сполкомный пресс-секретарь по этого вопроса. Все вопросы туда. Вы скажите, а к вам обращались жители вот конкретно? Вы же специалист Я по этому. Я говорю по поводу всех вопросов туда, пожалуйста. Куда конкретно? пресс-секретарю. Мы последовали совету и подали информационный запрос в исполнительные органы совета. Ответ пришел за подписью за мэра Сергея Матвеева. В нем указано, с 2014 года разрабатывается проектная документация для строительства и обустройства приюта для животных. Эти работы планируются завершить в течение 2015 года. Пока же, сообщается в ответе, отловленных животных отвозят в приют, организованный частным предпринимателем Валентиной Мамай. Отлов, судя по информации, ведется. Но... Видимо, не так оперативно. У нас значительно в сравнении с прошлыми годами увеличилось количество укушенных больных, которые требуют и неспецифической, и специфической профилактики и лечения бешенства. С начала года в больнице с укушенными ранами пролечено 134 человека. Из них 52 человека обращались и лечились в условиях стационара в хирургическом корпусе. 30 пациентов сейчас проходят, продолжают профилактику антирабическими препаратами в условиях поликлиники. Врачи говорят, большинство пациентов были покусаны именно бездомными животными. Укушенные раны считаются заведомо инфицированными и хуже заживают. Пострадавшие поступают с различными травмами. Но наиболее частые и самые опасные – это травмы рук и лица. Очень важным фактором для определения опасности этой раны является животное само и то, что с ним происходит в течение последующих 10 дней. Если это животное заболело, умерло или пропало, то совершенно другие подходы нужно проводить, вот, подходы в оказании помощи таким больным. Поэтому они требуют внимания и очень большая нагрузка у нас ложится на антирабический кабинет поликлиники. До 90 дней эти больные наблюдаться должны. И на 90-й день делается только последняя вакцина УКУ. Согласно данным исполкома, с 20 апреля по 12 июня Бердянск Экотранс получил 20 заявок от жителей разных районов Бердянска на отлов четвероногих бродяг. Из них выполнено 7. В приют перевезено 70 животных. Но Юлию Михову и ее семью это не утешает. Собаки по-прежнему бродят по детской площадке. Если какая-то стая пробежала, это вот тут вот грызня. Я выбегаю, начинаю разгонять, потому что дети здесь. Она работает в этом. Магазине. Я, честно говоря, постоянно смотрю теперь.